Боже, по лицемірності Твоєї молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господе Отце нашем, святейшем Триархе Кирилле, о Господине Высоком Преосвященнейшем, митрополите Варсонофе, о Господине нашем Преосвященнейшем, епископе Митрофане, и всей во Христе братии нашей. Еще молимся о Богу, храни и стране нашего, о всех воинств, это тихо и безмолвное житие, прижимай во всех благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, нраве, спасении, посвящении стране грехов рабов Божиих, настоятеля, игумена Дионисия Прихожан, братья и все зя предстоящих и молящихся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих святым всечестным храме сим, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих эти великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концов земли и сущи, море далече, милости в милости, блин, владыка всех наших и помилованной милости в бой, человек без Бог, если и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. О, святому великому ученику и целителю Пантелеимону, помолимся. Святый великому ученику и целителю Пантелеимону, моли Бога о нас. О, великий Христов, угодничий, преславный, целебничий, целебничий, великомученичи Пантелеимона, душею на небеси, престолу Божию предстоя и три посасты Его славы, наслаждайся телом же и ликом святым, на земле в божественном храме почивай, и данные эти свыше благодатью различные источают чудеса, призри милостивым твоим оком на предстоящие люди и честней твоей иконе умильно молящиеся и просящие от тебе целебной помощи заступления, прости, простри ко Господу Богу нашему теплая своя молитва и спроси душам нашим оставление согрешений, себо мы за беззаконие наше, не смеющие возвести очес наших к высоте небесной, ниже вознести глаз молебный к Его и в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатая милостиво ко Владыце и молитве неказанной грешной, призываем, яко Ты приялоси, а благодать от Него недуги, отгоняйте и страсти, исцеляйте Тебе, умы просим, не презри нас недостойны, молящиеся Тебе и Твоя помощь требующая, буди нам в печали, в утешитель, в недузях лютых, страждущим врач, в недузях лютых, страждущим врач, напад своим скорый покровитель, очисем недугующим, прозрение датель сущим и младенцем, в скорби готовивший, предстать и исцелитель, исходатайство всем вся, я же ко спасению полезная, ягода Твоими, ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих источника и дароподателя, Бога единого Троица, святей славим Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.